Выиграй крутые призы уже сейчас! Выбери коробку, открой ее и гарантированно получи один товар. Чем дороже коробка, тем ценнее призы внутри. Ты можешь открыть одну коробку в день полностью бесплатно. Проиграть просто невозможно. Уже более 1,5 миллионов человек испытали свою удачу. Поспеши! Сейчас действует акция плюс 20% к первому депозиту. С Runbox выигрывает каждый. Ну чё, пидорасы, ёпта, замолкли. Или у волки. Эй, говно, ёпта. У волки. Эй, волки, чё вы молчите, ёпта? Попиздите там. В микрофон со сам. Или вы не можете нихуя? Воздрим ебал, ёпта. Брови свои снял и выебал, прикиньте. Хуесосы, блядь. Я скоро приеду в Самару, бля, буду разговаривать с каждым. Особенно со старшим. Есть там у вас такие старшие, как бы, Цветной бульвар. Он же а.к.а. Джонни Джок. Вот буду с ними пиздеть. А буду хуйню пиздеть, ебало разобью. Сразу нахуй. Сразу ебало разобью. Чики кипер, блядь, там нахуй. Лучше спрятаться. Там человек, блядь, с ебанутыми намерениями может, блядь, наказать, блядь. Ребят, любите Южную Америку, ёбут. Посмотрите на нее, это другое, это вообще другая хуйня. Я могу одно сказать, если вы меня не любите, не смотрите эти видео, блядь. А если вы меня любите, то смотрите, блядь, и мозги не ебите. Потому что здесь два варианта. А вы, блядь, как пидорасы ведетесь, как третья сука. Если хотите, приезжайте в Канкун, пока я тут. Здесь проблем ни с чем нет.
Сбрым ничем нет, мне только что делала, блядь, азиатка миньет, ёпта. И еще раз напомню, что я нахожусь в Мексике, город Калькутта. Если вас ебут там, то извините. Это ваша проблема. Пацаны, забиваю за одну секунду просто вот эти вот пионерочки. Пионерс. Здесь их называют пионерс. Все, у меня два пионерс. Я нахожусь в Калькутте. И хуй, кто мне что предъявит, ёбаный в рот, блядь. Потому что я не в России, нахуй. Пытаюсь найти у меня Xenox, а там нету. Все, расход. Выхожу из своего хома. Если кому интересно, просто. Хуй-то там. Я ищу свою жену, но она съебалась уже давно. Она строит для себя очень красивую девочку. Потому что она имеет на это право, но, блядь, сука, за что я виноват, нахуй, ёбаный ты в рот, блядь, за что я, сука, виноват? Я люблю рифмы и панч, я люблю новый рэп. Я люблю 70-х.
все эти штуки. Я люблю, когда обо мне постят всякую хуйню. Ну, не всякую хуйню, конечно, но всякую приятную хуйню. Вообще, когда обо мне говорят, поняли, ребят? Еще Мексики и передаю привет рифмам и панчам. И нынче дальше. Нынче дальше. Новый рэп. Передаю привет, новый рэп. Я только что встретил птаху, он, короче, прошел и не поздоровался. Но он улыбнулся, такой, типа, говорит, типа, окей, бро. Я говорю, ладно, хуй с ним. Окей, так окей. Но я его люблю. Я его очень люблю. И она его любит. Не серьезно, она его любит. Она любит его, когда губит. Когда Андрей Губин, ёпта, ее губы тут трясет, блядь. Бро, how are you? Андрей Губин. What are you? No, it's good. Бро. Funny. Бро. I'm busy. I'm very busy, mister. Sorry. No, it's okay. No, бро. It's okay. Только что давно поймал. Он был, блядь, завязан, нахуй, не в те игры, блядь. Пидорас мелкий. Этот пидорас мелкий был завязан не в те игры, ёпты. Сука, этот пидор ёбаный. Мелкий, блядь, хуй, блядь, кудрявый. Я, сука, его рот ебал, и маму нахуй. А он задержался такой, типа, I'm sorry, я ему ща ему, бля, с тапка въебу, блядь, ему будет такой сор. Oh, fucking shit. Оу, видели, как я в кофе лег? Охуительно. И я очень чист. А самое главное, ни один местный трубочист меня не увидел, ёпты. Я курил косяк, короче, они меня спалили, блядь. Подходит, do you smoke marijuana? Я говорю, no, I smoke cigarettes. И они сразу отсосали хуй, просто сразу хуй. Сразу, блядь, представляете? Двойной, блядь, хуй. Ладно, короче, давайте, зараза. Странная хуйня, только что на улице писала, что ваш прямой эфир невозможен. А теперь ваш прямой эфир возможен. Ну чё вы, ёпте, задавайте себе ссаные вопросы. То, что качество в пикселях, я не виноват. Это не я работаю, блядь, в Apple.
Вообще все уебаные, тупые, блядь. С вами даже разговаривать стрёмно. Да и друзей никого нет. Короче, идите нахуй. Только что Гузи звонил. Говорил, что у него что-то проблемы, бля, какие-то там с властями. Расскажите чуть внимательнее. Что там с Гузи случилось? Ну, Гузи у него всегда, бля, большие груди. Он свой чувак. Я в Канкуне, ребята. Если кто в Канкуне, пишите мне в директ. Увидимся, обидимся, улыбнемся, поебемся. Ладно, всех люблю, всех целую. Мне нужны мои люди. Если вы, блядь, не бляди, или вас просто выебали, идите нахуй. Просто идите нахуй. Вы проблетки. Вы все проблетки. Волна, которая, блядь, вас уберет нахуй. Гандоны ебаные. Пытаюсь тебя подсоединить. Андрюх, ты меня слышишь? Да, сейчас слышу, поначалу не слышал. А, как дела у тебя? Как у тебя там вообще? Да нормально, сейчас ролик загружаю новый, блядь. Я смотрю, а что я там... Тут, а я тут занялся этим грязным капергом. А я видел, да, блядь. Нахуй ты начинаешь людей-то разводить? Братан, ну наоборот бы сказал бы, блин, Паш. Твой бэт. Делаешь, я думаю, многие понимают. Да не, я угораю, конечно, я что, я всем говорю, что, пацаны, если хотите в ХКЛ выиграть, то ставьте только через кикбет. Кикбет, все... правильно. Да, да, да. А что у Потому что, ну, мы работали с пацанами, которым, блядь, 12 лет, там, Наиль, блядь, там такие имена, что ты охуеешь. Так, да, ну, да, такие калужные бальники бьют. Убивают, блядь. Слушай, да, убивают и ебут. Паш, братан. Вот мы все тебя любим, обожаем, но, блядь, братан, тебе надо заканчивать бухать, дружище. Бро, я не бухаю, я вот похожу по пляжу, нахожусь в конце. Даже это охуенно. Не делал жене хуй. Да? Слышишь, Баш? Да, бро. Жена у тебя просто молодец, блядь, терпит.
преемник. Ты ее пожалей, поцелуй. Я стараюсь жалеть, братан, братан, ты же меня помнишь, я люблю тоже пошизить там. И Леху с одежды нахуй послать там и так далее. Ну, понятно, да, помню, помню. Что поделать? Не, братан. Ну, просто иногда смотришь, Паш, ну не иногда, а часто, постоянно. И просто жалко ее, братан. Ну, прям она так переживает. Я понимаю, бро, ненавидит. Да я, вот. Бро, я понимаю. Ну, бля, ну я такой гандон, видимо, не знаю. Я стараюсь быть, блядь, ну, кем я и есть, но вот такой гандон, видимо, я. Ну, я не знаю. Понял, Паш. Ты, понял. Главное, послушай новый альбом Big Baby Tape. Послушаю, сейчас включу, обязательно. Окей, бро, и я желаю, чтобы у тебя там железная ставка процветала, бля, конкретно. Братан, а ты слышал? Я же суд выиграл. У этого самого? Ну, у адвоката Децела, да. И чё, заплатил он, да, эти копейки там? Да, все бабки вернул. Я ему говорю, что я закрывать тюрьму никого не хочу. Ты просто юрист. Говорю, что типа давай, признавай все, отдавай бабло. И я не против, чтобы тебе штраф дали и все, и расход. Он согласился. Но он не против. Ну, а он тебе там ничего не угрожал, там, типа там. Не, Паш, ну если будет угрожать, я сразу тебе звоню и едем, правильно? Бро, не подставляй, блядь. Да не, конечно, ты прав. Ты просто, ну, не говори, бля, старина. Мои даги любого напрягут так, что он будет должен еще за 3 свои семьи будущей. Вот так вот, бля. Не, на самом деле, я рад, что вот с тобой созвонился, мне приятно с тобой пообщаться. Ясно, Павленти. Ну все, я там тебя желаю. Давай, нормально тебе тоже желаю. Давай, попасть. Ну и не забывай про техник Бет, там нормальные прогнозы. Я верю, я верю. Давай. Чё, пидорасы, я смотрели, блядь. Что такое? Что такое? У тебя много, больше народу видит, чем ты. Гораздо больше. А дело так наше. Ну иди нахуй тогда. Захарка. Захар отклонил.
А слышишь, а времени-то? С пиздюками. Да тут спросили пару вопросов. А чё? Да не-не, не переживай. Долбоёб совсем, ты чё? Хоть я вот эту сигару-то там купил. Она без дачи. Здорово, пидор. Здорово. Чё ты там шипишь? Чё ты там шипишь? Я тебе звонил тут полчаса, блядь. Не знаю. Почему не знаешь? Когда в России? Я уже в России, ёпта, там в городе. На соседней улице, ёпта. Понятно. Просто меня плохо видно. А за чё тебе мексиканцы-то въебали? Да за то, что вот выёбывался, как ты. А ты спишь, что ли? Я тебя разбудил? Нет. Ты вообще откуда? С Томска. Ну, а у вас сейчас где-то сколько? 10. Не знаю. 10? Да. А у меня 10 тоже. Только вечер. Нормально. Да хуй знает, нормально ли это. Ну, расскажи мне про томский рэп, ёпта, блядь. Что-нибудь накинь. Ладно, давай. Понял тебя, старость, блядь. Не любовник ты этих дел.